И снова здравствуйте. И мы снова у Камила собрались, чтобы еще раз вам рассказать о нашем курсе. И сегодня я буду задавать вопросы Любовь Ивановне. Хорошо. И эти вопросы будут связаны... Ну, что характерно, я тоже здесь присутствую. Ничего, если я буду участвовать в обсуждении, хорошо? Я думаю, А что я и удивилась, все, хотела спросить. как А мы ты уже что, не сказали, будешь? что мы три головы, которые всегда участвуют в процессах, связанных со здоровьем. Это чувство, это тело, да, и это сознание. Такое можно сказать. Три головы такие. Когда я рассказываю о своей программе, о своей части экспертности, я всегда топлю за то, что каждый человек индивидуален, что есть у каждого изюмина, есть все, и об этом мы говорим, это действительно так. Но эта индивидуальность, это как мясо на костях. Да, потому что все-таки есть кости, да, есть скелет, который дает, который неизменный. И, наверное, все-таки природа была мудра, потому что вот царапина, она зарастает независимо от того, какой цвет кожи у тебя, да, какой ты национальности. Но она зависит очень часто от индивидуального человека, от его здоровья. Вот можно я еще, не дождавшись твоего вопроса, как говорится, к слову индивидуальность, что ты топишь за индивидуальность, я топлю за системность. Вот. Понимаешь, системность и индивидуальность. То есть есть неизбежная система, которая есть у каждого человека, и мы ничего не можем сделать. Да. Это так оно и есть. Вот вы предвосхитили мой вопрос. Ну вот видишь, Да. значит, как мы хорошо друг друга чувствуем. Физика, биохимия, энергия, все это между собой связано. Да. И есть индивидуальность, потому что у каждого есть особенность генетики, своя физика, начиная от того, что, извини, банальные вещи называются, как у меня, кажется, мой ребенок говорит, капитан очевидность. Разные стопы, разные кривизна ног, разные перекосы, не перекосы таза, позвоночника, головы, разная биохимия, разный желудочно-кишечный тракт, разная микробиота. Вот тебе и получается, что все системно, но все очень индивидуально. Вот даже если на детей посмотреть, да, вот на ребенка, который там, не знаю, 9 месяцев еще ходить не может. Они же тоже все разные. Да, он вообще все разные в один день, когда родились, ты уже многие вещи начинаешь видеть. Один плачет, второй не плачет, так один вот вопрос. Давай. Вот, а теперь вопрос. Расскажите все-таки почему наш курс, во-первых, практически, да, почему мы такое приняли решение, что это не теория, не повторение всех остальных курсов, которые вы уже когда-то слышали. Вы все знаете наверняка, как дышать, как есть, пить, сколько как нужно пить, спать, как нужно относиться но к миру результатов позитивно. чаще всего... А вот и нынче там. Нет, у кого-то есть. Да, Я есть. как раз хочу вас разочаровать. Все ходили, все знают, потому что куда пальцем не ткни в интернете, из любого утюга, из любого, как говорится, ролика все эти вопросы звучат. Да. Самое главное, они звучат противоречиво. Очень часто противоречат друг друга. И первый раз я с таким столкнулась, правда, не в интернете, а реально в офлайне, когда-то началась мода на раздельное питание. И я в этот прилетела, мне все не хватало рук, тогда опять-таки не было возможности зайти, спросить у Гугла или у GPT, и ты все получил. И тогда можно было только читать. Я давно уже живу, поэтому я застала тот период, когда интернет еще не вошел в нашу жизнь. И я прилетела в Мурманск читать лекции, и было время, я захожу в магазин, в книжный, там стоят ряды полок, я, конечно, сразу медицина, здоровье, перебираю книги, стоит книга «Польза раздельного питания». И я себе думаю, надо взять. Вторую книгу проворачиваю рядышком
Вред раздельного питания. И вот передо мной 2 книги, и я думаю, а какую убрать? Тогда денег было мало, и, как говорится, должен был выбор. В итоге тогда первый раз у меня провалился жетон, что у меня такая мысль подскочила. Это только чье-то мнение. И все. И меня эта фраза, это только чье-то мнение, она мне очень часто спасала и спасает, потому что вот здесь вот я очень хорошо понимаю, очень индивидуально. И то, что одна и та же симптоматика, и тоже еще маленький как бы комментарий расскажу, как я пришла к индивидуальным подборам программ, к индивидуальной работе. Прием, 2 ребенка, 2 гипервозбудимых ребенка. Я назначаю, а у меня тогда в центре принимал очень интересный врач, он занимался биорезонансной диагностикой, и он был неврологом, и мы с ним когда-то вместе учились в ординатуре. И так получилось, что мы с ним встретились, он мне рассказал, чем он занимается, я его пригласила, и мы начали работать вместе. И мне было самой очень интересно. И вот я подбираю мозгами программу ребенку, и мы с ним договорились, что я присылаю этого ребенка к нему, и он бесплатно смотрит и подбирает по биорезонансной диагностике свою программу. И мы сравниваем, а потом обсуждаем. И буквально закон случая, буквально сразу же приходит мама с похожей симптоматикой, с ребенком, у которого то-то, то-то, то-то. Я смотрю, я анализирую, вижу, и я ему назначаю чуть-чуть другую программу, но близкую, потому что база остается, система остается. И его смотрит Владимир, и он подбирает по биорезонансным совершенно другие продукты для этих 2 мальчиков. И мы с ним потом обсуждаем. То есть маме он ничего не говорит, он говорит, я для Любови Ивановны работаю. И он дает, говорится, мы с ним потом собираемся и обсуждаем, почему я назначила такую программу и что показали его, как говорится, колебания. И потом ребенок, как говорится, мама работает с ребенком и получает оба результаты. Называется разные программы, разные причины, но один хочет назначить одно, второй хочет назначить специалист другое. И получаем результат. И вот тогда я впервые, во-первых, я озадачилась, почему 2 разные методики дали разные результаты, вернее, показали разные пути. И тогда у меня пошли новые увлечения биорезонансной диагностикой, и подбор по маятнику, и какой только фигней не занималась. И эта фигня, это не значит, что не работает. Работает. Это дополнительные инструменты. Да, но когда ты знаешь систему, тебе проще. Ты потом в рамках этой системы можешь подбирать те или другие средства. Поэтому да, я за систему и за индивидуальность. И когда человек знает систему, он понимает, что он должен сделать, и тогда это настолько просто раскладывается, не только здоровье, болезни просто раскладываются. Ну, можно сказать, я сейчас еще больше даже о том вопрос хочу поставить, что мы используем в нашем курсе биодобавки, которые как раз относятся к системным. То есть именно за счет этого, я думаю, что многие, большее количество людей получат результат, потому что как раз вот дается база. Это как у скульптора, да? Он сначала вот убрал все лишнее. Ну да, все, а что потом мешает. Потом уже формирует пропорции. Да. Знаешь, что интересно, прости, что перебила, если говорить, вот, допустим, почему используем добавки, вообще вот на именно сегодня... эти добавки. Я сначала скажу, почему вообще, а потом почему именно эти выбрали. Потому что, в принципе, биодобавками можно сейчас докрутить все те процессы, которые конкретно в твоем организме не справляются с теми нагрузками, с той работой, и не играют роли причины, почему не справляется. Понимаешь, вот он просто, твой организм при той нагрузке, которая у тебя есть, при том состоянии, которое у тебя есть, твой организм не справляется и дает сбой то там, то там, то там, то там.
И здесь, да, нормализация образа жизни, то, к чему вот все призываем, все врачи, призываем, все да. ЗОЖники, все, как говорится, специальности, Специалисты. биохакеры и так далее. Потому что без этого никуда не денешься. Но есть уже произошедшие поломки в организме, есть уже дефицитные состояния, и их нужно корректировать. Но это процесс не одного дня. А тебе нужно жить, работать, радоваться жизни и так далее. То есть тебе нужны какие-то средства, которые бы тебя поддержали. Это может быть фармакология, это может быть БАДы. Острая ситуация фармакология, хроническая ситуация, многоточие, каждый выберет свое. А можно вот сразу вопрос, да, потому что он очень часто звучит, а БАДы ведь имеют накопительный эффект. То есть это, вот, как говорите, да, это не фармакология, это не быстрое. То есть БАДы нужно принимать длительно при больших проблемах. Ты добавила хорошую фразу «при больших проблемах». Если проблема небольшая, и если ты быстренько уловил идею, что спать надо, дышать надо, есть нормально надо, то тебе нужно только поддержать свой организм, чтобы он подкрутить немножечко. Да, здесь подкрутил шарнирчик, здесь подкрутил, да? И все. И ты, как говорится, если ты не нарушаешь, то есть организм у тебя идет в нормальной зоне жизнеобеспечения, то и у тебя есть ресурсы, запасы, то ты можешь не принимать БАДов. Они тебе могут... То есть можно краткосрочно. Абсолютно, да. То есть ты решил проблему, допустим, у тебя какая-то проблема вирусного заболевания, поддержал организм, можешь поддержать фармпрепаратами, но это 5 дней, а мы все знаем, что воспалительные процессы в организме и восстановление – это минимум 2 недели после затихания процесса. А реальнее всего этот хвост длится до 4 недель. Да, то есть этот хвост можно как раз и прикрыть. Конечно, то есть ты в этот момент прикрываешь, как говорится, теми БАДами, которые нужны в данной ситуации. Поэтому, а вот если хроническая патология, да, тебе надо поддерживать, может быть, даже и до конца, вот сколько ты живешь. Пожизненно. Да, если ты хочешь, ну, как говорится, минимизировать прием фармпрепаратов, если ты хочешь, чтобы у тебя была большая активность, бодрость. Вот для меня, например, прием БАДов, он стал, ну это как, знаешь, ежедневный прием. Для меня ценно, что я в своем возрасте могу думать, активно думать, энергии хватает на жизнь. Поэтому если выбирать, принимать БАДы или снизить свои обороты жизненные, то я, конечно, выбираю принимать БАДы. Если бы у меня была только задача поливать цветочки, радоваться солнышку, совершать только прогулки, там, любить свою собачку. Ну, детей, как говорится, это периодически ругать, или внуков, как говорится, баловать, то, может быть, я бы не принимала в таком количестве добавок. Ну, цветочки тоже, чтобы они росли, надо грамотно за ними ухаживать. Ну, понимаешь, как. Равно как и не быть обузой для детей и внуков. Это я согласна, но я к тому, что вот для меня ценность это мой мозг. И вот моя активная жизненная позиция. Поэтому, да, утро начинается, вечер заканчивается. Я думаю, что и цветочки поливать тоже, если нет энергии и нет сил, конечно, мы наблюдаем. Они быстро не знаю, как говорится, для меня всегда были вот цветы, сад, огород, собака и так далее. Это как момент релакса, поэтому... Да, и просто эти люди, мы их фрагментарно видим, и я не думаю, что... Ну, вернее, я даже знаю многих, у которых на все на это не хватает. На что-то одно хватает, только цветочки. Ну, когда каждый выбирает то, что ему надо. Мы многозадачны. А вот и я БАДами занимаюсь уже более 30 лет. Ну, как врач и как потребитель. И в разные жизненные этапы свои. И я им благодарна, потому что благодаря им я многие решила вещи. После травмы, дважды были тяжелые травмы, и я поднималась. Ковид, как говорится, у меня тоже очень хорошо прошелся, потому что я сначала не поняла, что у меня ковид. Но туда не будем. А энное количество лет тому назад я поняла, что добавки-то бывают разные. Одни делают, решают какую-то локальную задачу. Тот же кальций, тот же магний, те же антиоксиданты какие-то, да. То есть вот есть, они делают свое локальное дело.
Есть монобад, даже, допустим, я обожаю паударка как противовоспалительный эффект, ну, как противовоспалительное средство. Но вот они делают свое узкое дело. Потом я поняла, что очень интересный момент, когда добавки бывают многокомпонентные. То есть все растения делают свое дело, но вместе это синергическое действие, они потенцируют, усиливают. А потом у меня появился, как говорится, на моем горизонте, это трансфер-фактор. И вот тут я сначала не приняла его. Когда я читала о нем, что он делает и то, и то, и то, и то, и то, и то, и там можно, я себе сказала, фигня. Рекламные моменты и книжицу, как говорится, доктора Хэннона я спрятала в стол. И год я ее не доставала. И потом, ну, да не буду долго рассказывать, но видно, так судьба сложилась, что меня подтолкнули сюда. И здесь же кто-то из пациентов мне принес, тогда тоже было раскручивалось очень сильно направление, челлендж Крайона. И мне приходит, говорит: Любовь Ивановна, вы знаете, что у Крайона в его книге написано о трансфер-факторе? Я не знала ни кто такой Крайон, я не знала слова челлендж еще, и тем более, что в книге написано о трансфер-факторе. И мне приносят, раскрывают эту книгу, и там написано буквами, черными буквами на белых листе: умные вещества, умные молекулы, и дальше описывается, там не называется трансфер-фактор, там называется, что молекулы, которые есть в молозиве, и описывается трансфер-фактор. И у меня вдруг, знаешь, вот как жетон проваливается, и вдруг у меня раскрывается понимание, почему, допустим, трансфер и там, и там, и там, и там работает. Потому что мало того, что он как раз системного действия. И, как говорится, его целевое действие работы с иммунной системой. И не просто, вот он мог мне в самом начале мне говорили, и да сама думала, ну хорошо, и эхиноцея, и кошачий коготь, и паударка, и кардицепс, и еще много-много различных растений, которые влияют на иммунную систему. Почему вдруг трансфер-фактор считается отдельно стоящим направлением? И почему ему говорят молекула жизни? И почему говорят, что это подарок из поколений, как не знаю, говорят, подарок наших мамушек, наших мам и бабушек? Потому что не только материальная основа, а еще и информационная. И я долго это не могла понять, но вот в голове не складывались пазлы, когда вдруг я поняла, что да, это как флешка. Есть материальный носитель, на нем записана информация, ты можешь эту флешку в любой компьютер, и у тебя любой компьютер, если туда только флешка входит, если там не забито, он берет эту программу, и ты дальше можешь разбираться с ней. И вдруг сразу же еще пришла информация, что ведь не каждая система сама по себе, иммунная, эндокринная, нервная система, а потом еще и психическая система, что все они связаны между собой и влияют друг на друга. И здесь как раз вот открыли то, что трансфер-факторы влияют, у них антиоксидантные, антигипоксантные, пробиотические, то есть что он, оказывается, на все системы действует. И круг замкнулся, и система замкнулась. И можно было, кажется, и я в программы стала вводить, ну вот сначала, как бы, знаешь, избирательно. Потом практически я заметила, что я в каждую программу ввожу трансфер, потому что я перестала понимать, как можно создать хорошую, эффективную программу восстановления без него. А теперь ловлю себя на том, что, господи, с чего бы я ни начинала, у меня выходит на первый план аминокислоты и трансфер-фактор. Они находят вот всю систему, они начинают балансировать, выравнивать всю систему. И все остальное ложится на свои места. Почему, в общем-то, я и назвала это умные добавки, потому что они сами понимают, что нужно делать, куда встраиваться,
что корректировать, результаты идут. Поэтому как бы и ввели в наш проект, на наш курс. На наш курс. Да, вы можете прийти, можете послушать, можете, как говорится, побыть теоретиками, а можно начинать уже корректировать какие-то вещи в своем состоянии, в своем организме, в своем здоровье и в своих мозгах и психике, используя наш опыт. Я работаю с этими добавками уже более 21 года. Опыта уже, по-моему, выше крыши, поэтому все доказано, все отработано. Это работает. Это работает. Мы тоже это подтверждаем. У каждого есть свои результаты, почему все вместе. И как Наташа говорит, это мне слово понравилось, и топим. Топим за трансфер-фактор, потому что, реальная помощь. Топим за систему и топим за индивидуально. Я ответила на твой вопрос? Да. У меня еще один вопрос к Юле. Юля, а есть ли у психики такое вот понятие, как какая-то системная вещь? Вот те упражнения, или там тоже все индивидуально? Или поскольку человек это индивидуален, поэтому, конечно, индивидуален. Есть, конечно, общие моменты, да, которые можно пользовать, но каждый раз это индивидуальный подход. Почему, когда можно что-то делать в группе, да, и то соглашаясь у этой группы, да, что это будет только здесь, только сегодня, что работает стоп, да, что я не хочу об этом говорить. Но вообще это очень личное. То есть вот как любой врач, то есть психолог, это, да, вот мы, это тоже, это, как это правильно сказать, то есть мы не должны рассказывать, выдавать информацию. Нам идут люди навстречу, нам доверяют, поэтому здесь... А есть системные инструменты, которые вот помогают скорректировать? раскрутить? Конечно, есть. У меня есть такой инструмент, это называется арт-терапия. Обожаю это. Он будет на здесь... курсе? Ну, да, я думаю, да, почему бы да, то есть вот очень хорошо можно и с телом поработать, и с эмоциями, легко, непринужденно, спокойно, в свое удовольствие. Мы тоже это обязательно сделаем. Значит, так и... Ну, видите, то есть система индивидуальность. Система индивидуальность. И наша задача дать инструменты, рассказать, показать. Почему не только рассказать, а почему показать и сделать? Да, и сделать. Проблема-то многих нас. Мы ходим на разные курсы, мы слушаем разные видео, разных спикеров, но ничего не делаем. Поэтому наша задача ключевое слово, подтолкнуть к тому, чтобы, во-первых, вы начали на курсах уже что-то делать, а во-вторых, чтобы у вас возникло вот это желание продолжать работать с собой и делать себя более счастливыми, более эффективными, просто радостными. Жизнь, она замечательная, поэтому есть смысл держаться за нее, есть смысл любить себя в этой жизни, жизни в себе и двигаться дальше. Двигаться вместе гораздо проще, интереснее, и это поддержка. Ждем вас на нашем курсе. Да. И всего вам хорошего, счастья, радости, улыбки, и расправляйте свои крылья уже сейчас. Любви и вдохновения.